Лысый в желтом. Здорово, лысый! Всем привет, ребят, с вами Кирилл. И со мной Макс. Он тоже играет сейчас в эпизод. Всем привет. Правда, его здесь нет. Как обычно, тубик. Выпейте бутылку в холодильнике. Кицу. Это лысый. Чтоб ты не орал. Почти попал. Бутылочка. Бутылочка. Смотри, где твоя жопа пахнет. Чё, не чувствуешь? Залезай наверх сейчас. Чего? Огурцы. Ребята, я вот это смотрю. Баба в желтом. Это правда? Это правда. Возьмем малыша. Так. Блин! Открой сольчик вверх. Вот так, смотри, надо ходить в туалет вот так. А тебе пофигу, да? Ясно. Макс, ну как там у тебя? Никак. Возьмите подгузник. Так, стоять. Я уже это видел. Так, взять подгузник. Чё, у меня ходить не будет? Ложить можешь. Ой, блин. Всё, брат. Да ты издеваешься? Я понимаю, что ты спать не хочешь. На, подарок мой. Чё там, как ты пытаешься? Кирилл, может, тарелку не дать? Чё? Там нету этой игрушки у тебя. Ага. Просто найдите. Так. Так, можно сесть? Ну давайте. Короче, далеко, и там что-то в далекой стране жил кот. И один бабабуй. Он его позвал гулять. Они пошли по двору. И орали томатом. Но один дебил взял свой меч, а кот закричал. Короче, вы поняли. Учи закрыть дверь. Макс, у нас у тебя там должна быть. Я сейчас не то играю. Он там, короче, в рождественский эпизод играет. Телевизор. Я заслуживаю, ребят. Ну, давайте. Не, я короче, Роблокс. Не мешай моему ролику. Спокойно, малыша. Чё ты там орёшь? Я на 5 минут отошёл. Ты что, спокойно? Чё тут дверь открыта? Куда я не понял? Где пацан?
это вообще? Ну-ки. Ну, смотрите, я его вот так... Ну, пофигу. Идем спать. Ой, уронил случайно. Как типично я, как я укладываю малыша спать. Баю, баюшки, баю! Не пишите, сейчас я гню. Ты засыпай, ты уже, ё-моё. Прости, малыш. То есть я жопу не поцарапал. Извини, малыш. Кот должен быть. Так, во. Ты что, дебил? Макс, ты лучше с малышом шутки не шути. Ты, а ты кота пробовал уложить? Кота пробовал? Кот, вот, я сейчас это... Я кота ему в дверь положил. Ну, это... Короче, ты понял. Баба в желтом. Я смотрел бабы в желтом. Ладно, ребята. Дебильная у нас получилась игра. Короче, мы все... Поняли. Всем удачи, всем пока. Пока, котёнок.